Знаете, почему новый ламинат начинает скрипеть? Первая причина, самая популярная, это неровность полов. Ему же надо ходить, этому ламинату, да, туда-сюда. Поэтому из-за того, что пол неровный, он начинает скрипеть. Второй момент, но он уходит. Первый момент он останется, а второй момент может поскрипел и все. Это новый пол, он начинает притаптываться, где-то там, допустим, замки, может быть, не встали нормально. Вы начинаете когда ходить, он расширяется, сужается, но он станет на свои места и все. Это самые популярные причины, по которым можно понять, что произойдет. То есть, если будет гуляние пола, да, вы почувствуете, что он ходит, значит пол неровный, он будет всегда скрипеть. А если у вас все ровно, но он скрипит, это пройдет.